Доброго дня. Давайте взянем, что сегодня у нас есть такой вот метаболский компрессор. Красавчик просто. И вот такой вот бензогенератор. С газовым модуль. Вот. Там была проблема с неправильным подключением. Дальше. А вообще там кто-то лазил, стал жестко и накрутили, навертели. Вот такой вот генератор с новой площадь к нам приехал тоже не выдавал ток уже выдает дальше что у нас клеверок вот такой вот бензотриммер триммер такая honda то есть с контурским мотором с мотором на операционном столе у ромчика два инверторных генератора вот такой вот и вот такой вот дальше что у нас есть интересное бензорезы видели, бензотримера, баумастер, еще какой-то китаец. Приехали. И вот такая вот старенькая красавица прибалтийская. Просто народе называли как ее? Урод, да? Урод, урод в чем это. Вот такая вот техника. Поэтому, если у вас что-то есть похожее, есть какие-то проблемы, вопросы, поломки, вопросы с запчастями, набирайте телефон в шапке профиля. Будем готовы помочь на связи. Всем добра.